Друзья, момент истины. Будут ли обороты? Доброе утро, друзья. Сегодня у меня вот такой необычный завтрак. Картошечка у меня в мундире, я ее почистил, масличком залил. Тут селедочка с лучком. Все как положено. Вот что соевого соуса. С такой вот рыбки. Чтобы замариновалась хорошо. И чаек. Эрл Грей. Шикарно. Приятного аппетита, друзья. Кто завтракает или ужинает. Я сейчас был на работе. Мне позвонила Венера. Говорит, нужно срочно сходить в банк. Тут недалеко. И хорошо, что у меня коллеги понимающие и отпустили меня. Сейчас узнаем, что там надо вообще делать. Смотрите, какая погода классная. Тепло сегодня. Градусов, наверное, 10. Сказано, весна уже началась. Вот смотрите, улица Александровская. Полная людей. Люди повыходили на улицу. Сегодня 3 марта. Праздник освобождения Болгарии. Все повыходили, у всех выходной. Все, мы тут сходили в банк. Меня сдали в рабство. Шутка. Нужно было там подписать пару бумажек. И сейчас я снова пойду на работу. Ну, приятно было хоть выйти на полчасика, увидеть солнце, как говорится. Вот пешеходная улица Богориди называется. Тут тоже очень много людей сегодня ходит. Все повыходили на улицу в этот теплый день. Добрый день, друзья. Сегодня я решил заняться машиной. У меня сегодня выходной. Потому что давно уже у меня нет холостого хода на холодную. Когда я завожу машину, нет холостого хода. Я решил поменять ей дроссельную заслонку сегодня. Купил ее на разборке. Вроде все заводское. Ничего там не крутили. Ну, в целом, сейчас надо будет ее промыть. Я купил специальный спрей для дроссельной заслонки. Вот эта дроссельная заслонка. Я ее забыл в багажнике, и она чуть намокла и окислилась. Ну, сейчас я ее почищу, промою и постараюсь поставить все обратно. Надо же полностью разобрать ее и тогда мыть каждую детальку, собирать обратно. Вот я продолжаю тут разбирать эту дроссельную заслонку. Пытался ее помыть. Ну, некоторые части очень сложно разбираются. Но я все равно буду продолжать. Тут вот всякие части. Друзья, в общем, что я смог сделал, вот эти внешние точечки, это такое от сырости получилось. Внутри я поразбирал, там почистил, промыл все, насколько я смог, постарался. Не знаю, будет оно работать, не будет, но я надеюсь, будет. Вот эти все штучки я тоже снимал, внутри мыл вот этим спреем специальным. Вот. Он специальный для прочистки и промывки всяких карбюраторов и тому подобное. Дорогая штука, но она специальная. Вот. Пойду ставить. Надеюсь, успею до темна и все будет работать. Уже почти темнеет. Я надеюсь, я успею все поставить.
Ух, я и надышался этим спреем, конечно. Что-то меня покачивает слегка. Немножко он токсичный, видимо. В общем, сейчас я вот открыл капот. Вот это вот мой дроссель, который надо поменять. Сейчас буду разбирать все это. Друзья, на улице почти стемнело уже. Я тут разбираю. Вот я уже поснимал тут все трубки, шлангочки. Осталось пару болтов и можно снимать уже. Благо есть фонарик вот такой крутой у меня с магнитиком. Можно хоть ночью ремонтировать. Очень удобно. Друзья, снял я эту дроссельную заслонку. Вот она вот так выглядит. Думаю, еще может мне сначала поменять вот этот вот клапан, который у меня скорее всего не работает. И потом уже, если не работает, ставить уже другую дроссельную заслонку. В общем, решил я поменять только клапан вот этот. Возможно, в нем проблема. Вот так он выглядит. Только верхняя часть, вот эта внутренняя, она не снимается. Она запрессована. Хотя здесь в этой она болтается внутри. То есть когда вытаскиваешь, вот эта вот внутренняя шайба, она должна быть запрессована, а она не запрессована, а здесь она не вытаскивается. Возможно, в этом проблема. Ну, сейчас соберу, запущу. Если не будет работать, значит буду менять все в сборе. Друзья, в общем, я все собрал. Вот все как и было, все на месте. Сейчас буду пробовать заводить. Сейчас так вот это вот все уберу и буду пробовать заводить. Надеюсь, холостые появятся. Если не появятся, тогда буду менять уже в следующий раз всю в сборе дроссельную заслонку. Друзья, момент истины. Будут ли обороты? Кто не знает, перед тем, как заводить мотор, если вы снимали аккумулятор или отсоединяли минус или плюс, у некоторых, или, наверное, у всех машин, нужно проводить первый запуск, чтобы ЭБУ, это мозги машины, обучились оборотам. То есть первый запуск вы вообще не трогаете никакую педаль газа, ничего не трогаете, все приборы выключены, и просто заводите машину, и она у вас работает, пока не прогреется до рабочей температуры. Вы оставляете машину еще работать после этого 2-3 минуты и глушите. И потом снова заводите, и уже тогда мозги корректируют холостой ход и подачу топлива. Нет, к сожалению, холостого хода снова нет. Нет. Значит, буду менять дроссельную заслонку в следующий раз уже. Потерял просто несколько часов. Ну, хотя бы попробовал. Друзья, в общем, решил я поехать в магазин. Бабушка говорит, тоже поедет в Kaufland. И сейчас что-то куплю себе, может, поесть. Сегодня я только завтракал. Не обедал, не ужинал, а уже темно. Может, какую-то банечку себе возьму. Друзья, в общем, приехала я к бабушке. Сейчас заберу ее, поедем в
Kaufland. Бабушка пекла лепешки, дала мне одну покушать. Мы пришли в Kaufland. Я вообще что иду, там курица по 3 лева, по 1,50 евро. Я пару ножек себе возьму. Надеюсь, это будет все, что я сегодня возьму. Я не опять нагребу целую куличку. Яблоки по скидке. Вот эти вот яблоки стоят 80 центов. 1,5 килограмма. По-моему, неплохо. Взял немножко мандаринов. Сколько тут? Килограмм 700. Стоит 2 евро. Такие крупные, как апельсины. Выглядят вроде спелые. Немножко картохи взял. 5 килограмм. Пять килограмм картохи. 2 евро. Вполне себе нормально. Посмотрите, сколько цветов в Кауфланде. Целый рассадник. Дальше тоже есть. Что я такое смотрю? И смотрите, что нашел. Греча. Греча тут называется Элда. 3,50 лев. 1,78 евро. Возьму все 2 штучки. Смотрите, что решил себе взять. Морени Макс. Вафли. По скидочке. Вот эта вот коробка 10 евро стоит. Зато ее хватит надолго. Можно будет целый месяц под кофе кушать. Гляньте, корнишоны. Корнишоны за 1 евро. Сюда. Увидел эти вот баночки по 15 центов за штучку. Набрался там 7 штучек. На работу возьму завтра. А здесь вот мясной отдел. А здесь вот курочка осталась. Мало осталось, почти все разобрали. Ну, штучек 8 возьму. Вот она. 1,53. Это если у вас есть Kaufland карта. А у меня есть. Бабушка забрала последние 4 ножки. Нашел тут гауду, вот этот кусочек. Всего 2 евро. По 2 нишка пойдет. Еще одну вытащил. Последнюю взял. Больше нету. Видите, как я хожу за курочкой. Я пришел за курочкой. Полная тележка. Для сравнения, целая курица вот здесь на витрине стоит 4 евро. Яйца, вот, кому интересно, 4 лева за 10 штучек. 2 евро. Да. Кислое молоко. Кислое молоко, кстати, можно есть со всем чем угодно. Хоть со сладким, хоть с соленой едой. Вообще совсем можно есть его. Хоть с баницей, хоть с вареньем, как говорится. Очень универсальная штука такая. Селедку увидел 50%. Если берешь 2 по 240 грамм, получается 3 евро и 32 цента. Годится. С картошечкой пойдет.
Взял еще пачку чипсов за 1,37 евро. Пойдет под пиво когда-нибудь. Короче, вот это вот касса самообслуживания. Здесь сам сканируешь, сам все вводишь и ложишь сюда, и потом сам оплачиваешь. Есть можно наличкой, можно картой еще оплачивать. И вот так это выглядит со стороны. А вот здесь вот при выходе сканируешь штрих-код, и тогда тебе открывается вот эта дверка. Вот это вот гора продуктов. Вот эти два мои пакета и картошка мне обошлись 40 евро. А бабушке обошлось два вот этих пакета 44 евро. А я пошел только за курицей. Купил курицу и еще два пакета еды. Кстати, они уже закрываются. Еще здесь есть на входе аптека. Аптека. Там Етел еще есть. Туалет есть. Все уже разъехались. Парковка почти пустая. Вон моя ласточка стоит. Еще возле каждого Кауфланда почти есть такая вот беседка для барбекю. Там всякие хот-доги продают обычно. Смотрите, какую машинку я увидел сейчас. Прикольно. На этих кассах самообслуживания можно разменивать деньги. Вы там ложите 100 евро и вам дают сдачу. Вы там купили один пакет за 25 центов и вам дали сдачу с 50 евро или со 100 евро. Я только что купил два пакета, потому что нужно были еще два пакета отдельно. Их купил, заплатил 10 евро и мне высыпалось там 9,50. Разменялся денег немного. Здесь недалеко вот есть пиццерия возле Кауфланда. Мы уже к бабушке. У нее тут питки и супчик с курочкой. Кошка тоже хочет? Да, кошка? Тоже хочешь? Да. Кошка такая, она все время хочет что-нибудь. Вернулся от бабушки, раскидал продукты все по местам. Думаю, сейчас курочку приготовлю такой. Обмазал ее приправками. Тут вот курочка. И еще поставил две ножки в аирфрайер. Тоже там запекаются. Как-то не подрасчитал. Я думал, сейчас все умещу здесь. Но не получилось как-то. Пришлось раскидывать. Сейчас в духовочку кину. Всем приятного аппетита. О, наконец-то курочка готова. И в аирфрайере тоже курочка уже готова. Как раз сейчас ее закину на завтрак себе на работу. И буду, наверное, уже сейчас собираться отдыхать. Потому что уже поздно, а мне утром на работу. Всем доброго времени суток. Удачи. Счастливенько.